Здравствуйте! Хочу еще раз снять ролик, вот как ведет себя Газель Соболь с переделанной раздаткой на ГАЗ-66. Вот скорость, сами видите, да, где-то около 90-100 сейчас едем. Вот можно в кабине разговаривать. Я, правда, с родной раздаткой не ездил, но говорят, что с родной раздаткой больше 80 уже практически не слышно друг друга. Здесь вот с отключенным, получается, передним мостом. Вот мы едем. Вот она скорость. Около 100 км в час. Причем скорость немножко подвирает, потому что пристыковали к коробке, а родной у него выходит из раздатки. Соответственно, здесь из коробки выход идет без учета колес больших. Поэтому здесь где-то на километра 3-5 привирает в меньшую сторону спидометр. Поэтому фактически где-то скорость 100 километров. Вот звук в салоне. У нас едем по Башкирии. Вот Бурзянский район, по-моему, если я не ошибаюсь. Здесь красиво. Места очень такие красивые, дикие, чистые. Вот все, в принципе, все, что хотел сказать. Благодарю за внимание.